Здравствуйте, меня зовут Василова Дина Раифовна, я сотрудник отдела обработки, и сегодня я прочитаю вам стихотворение Николая Степановича Гумилева «У камина». Наплывала тень, догорал камин, руки на груди. Он стоял один, неподвижный взор устремляя вдаль, горько говоря про свою печаль. Я пробрался вглубь безызвестных стран, 80 дней шел мой караван, цепи грозных гор, лес, а иногда странные вдали чьи-то города, и не раз от них в тишине ночной в лагерь долетал непонятный вой. Мы рубили лес, мы копали рвы, вечерами к нам приходили львы, но трусливых душ не было меж нас, мы стреляли в них, целясь между глаз. Древний я отрыл храм из-под песка, именем моим названа река, и в стране озер 5 больших племен слушали меня, чтили мой закон, но теперь я слаб, как во власти сна, и больна душа, тягостно больна. Я узнал, что такое страх, погребенный здесь, в 4 стенах. Даже блеск ружья, даже плеск волны эту цепь порвать ныне не вольны. И, тая в глазах злое торжество, женщина в углу слушала его. Спасибо.